Вот такая ненастная погода. Ну, говорят, для рыбалки само то. Проверим. Лодочки подергивают небольшие. Награда усилий. Свежий воздух делает свое дело. Начал наливать полива. Я поэтому решил это дело попробовать запечатлеть. Не крупная плотва, но побаловаться, завялить. Хотя я ее не ем, но то теща ест. И очень любит. Ей привет. Карм. Есть немного отмотано на нужную глубину. Здесь. Заключительный день. Ветер поменялся с западного, даже северо-западного на южный. Может быть, что-нибудь будет сегодня. Вот это похоже, что уклейка. Попробуем половить уклейку. Уклеечка. Попробуем уклеечку. Хорошая. Еще одна. Еще чуть-чуть. Тоже хороша. Главное, вкусная. Как вяленая. Так можно все что угодно делать. Чистить легко. Побольше.
красного клея.